Солнце безжалостно палило над Лос-Анджелесом. Город гудел от жары, но в тихом районе Беверли-Хиллз царила почти полная тишина. Во дворе огромного дома, окруженного высокими пальмами, сиял чистейший бассейн, отражая голубое небо. Воздух дрожал, будто время застыло. Вдруг его прорезал резкий всплеск. Затем второй, хаотичный, отчаянный. Подросток, Джейсон, сын богатых хозяев, беспорядочно барахтался в воде. Ему было всего 11 лет, но страх на его лице делал его еще меньше, почти беспомощным. Он неумело греб руками, захлебываясь и уходя все глубже. В доме не было никого из взрослых. Родители уехали на деловую встречу, а прислуга разошлась по своим делам. Никто не заметил, как ситуация переросла в опасность. Никто, кроме одной женщины. У края бассейна стояла Сара, тихая и почти незаметная для хозяев горничная. Ей было 45, ее руки были в мозолях от многолетнего труда. Она приехала в Америку много лет назад, оставив в далекой деревне 2 маленьких детей на попечение родственников. Жизнь здесь оказалась тяжелой, почти невыносимой, но другой работы она найти не могла. Хозяева дома, Ричард и Кэтрин, редко замечали ее. Для них она была частью интерьера, безымянным человеком, который поддерживает их комфорт. Она терпела унижение и резкие слова, считая это неизбежной ценой за возможность посылать деньги домой. Она помнила, как однажды Кэтрин нарочно придралась к ней во время званого ужина, заставив на глазах у гостей вытирать пролитое вино с ковра, словно она была ничтожеством. Тогда Сара едва сдержала слезы, но не проронила ни слова. Все это мелькнуло в ее памяти за одно мгновение, когда она увидела, как Джейсон погружается под воду. Перед ее глазами больше не было сына богатых родителей, был просто мальчик, который тонет. Не раздумывая, Сара сбросила сандалии и прыгнула в воду. Холод обхватил ее тело, но она не чувствовала ничего, кроме одной мысли — нужно спасти ребенка. Ее дыхание сбилось, легкие горели, но она нырнула глубже, нащупала руку Джейсона и сжала ее так, что побелели костяшки пальцев. С невероятным усилием она потянула его к поверхности. Ее мышцы ныли от усталости, но дух был несгибаем. На секунду ей показалось, что они оба не выплывут. Но поток ярости к несправедливости мира, память о детях, оставленных на чужбине, дали ей силы. Вода вспенилась, и вот уже голова Джейсона показалась на поверхности. Сара подтолкнула его к бортику, едва не теряя сознание. Она вытащила его, сама выбралась следом и упала на раскаленные плиты, кашляя и плача от облегчения. Бассейн вновь стал тихим. Солнце продолжало палить, но для Сары мир изменился. Она больше не чувствовала себя тенью. Она знала, даже если хозяева уволят ее за мокрые следы на плитке, даже если никто никогда не узнает о ее поступке, она сделала то, что должно было быть сделано. В этот миг она ощутила себя сильнее всех этих роскошных стен и богатств. Она знала, истинная ценность человека не в деньгах, а в его поступках. И теперь, сидя на краю бассейна, рядом с задыхающимся от слез Джейсоном, она поняла, что ее сердце все еще способно на сострадание, а значит, она жива, по-настоящему жива. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.